Как ты думаешь, что там тебя ждет? Не знаю. Что, даже не представляешь? Нет, я не хочу, чтобы ты даже это говорила. А я не буду говорить, ты сам посмотришь. Я не могу догадаться. В саду так вкусно пахнет садовской едой. У меня аж аппетит. Хотя у меня вообще аппетита уже давненько нет. Ну, я бы поела в садике. Спасибо. Ты рад? Да. А откуда ты столько заработал? А вот. Что, будем открывать? О, вот такой вот. О, мне вот такой нравится. Спасибо. Давай. Давай. Попалось два одинаковых праздничных и два в наушниках, а все остальные разные. Да? А ты можешь мне их скрепить? Скреплю. Девочки, ну вопросы про скатерть до сих пор мне поступают. Хотя я и писала в посте, отмечала ссылки, и так периодически отмечаю. Прикольно, это скатерть на заказ, она делается по индивидуальному. Так вот, их делают по индивидуальному размеру стола. Вы можете в профиль зайти, посмотреть, там вообще разные есть. Я просто выбрала с вот такой вот красивой штучкой. Сама она вот такая вот. Ну, короче, классно. И есть у меня еще другая. Скатерти очень классные. И еще у меня есть немножко другая, где поглубже узоры, есть прозрачная. Ну вот мне очень вот это вот по душе. Прям классная. Да, я вот в такой вот пижаме хожу по дому. Сплю при Михаиле. Вот так вот нормально. А вот так уже другой разговор. Я все-таки сделала перчики. Два одиноких перца. Мне на 2 дня. А у меня, смотрите, что идет. Ералаш. Еще целый час будут показывать. Трезвость – это ваше нормальное состояние. Вы спокойно отгоняете мысли о выпивке. Вам приятно пить соки, компоты. Все мои волки делают. Слышь ты! Попутала рамсы? Excuse me, Будет Евсратий. Ну почему так сладко? Да, я ем волосы со стола, не надо мне об этом писать каждый раз. Люся,
Это ж надо такую вообще любовь иметь. Илюша, Илюша, иди. Он тебя обнимает. Да. Лежать. Сидеть. Показать тебе, как он Сидеть. работает? Сидеть. Лежать. Давай, Нет, это сидеть. Лежать. давай. Умничка. А с кем ты разговариваешь? Не скажу. Покажи в камеру, с кем ты разговариваешь. С папой. Дай посмотрю. Толстое лицо. Толстое лицо. Не. И что же? Все, я убралась. По народным поверьям все сделала. У меня идеально чисто. Я вообще люблю чистоту. Все должно быть прям вообще супер.